Я уж снимаю. Где Катя? Вот Катя с нами тут стоит. О! Вау! Наконец-то. Струа не радуется, что не замерзла. Нет, отправить, потому Гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Это нормально тут. Ничего себе. Даже жарко. Очень. Как красиво это смотрится. на Так у камеру. меня оно какое-то белое немного. А ты попробуй навести вот сюда. А, тогда не знаю. У меня вот так наведено. О, Но все равно красиво. Интересно, что будет за швышку купить? гениально. Ничего не изменится? А, нет, если я включу вспышку, если Да, включишь она вспышку, высокая. будет желтая. Нет, я снимаю. Поменяйся с Дашей. Она высокая, ей нормально будет. Я снимаю. Ой, ну мне тоже это снять. И жарко, капец. Даша, Мне надо снять. А подожди, Китай не руку проводила? Ульяна, что ты мне кажется? Ульяна, перепрыгнешь-ка что ли? Его упала. Ой-ой-ой. Ой, что упала даже. Палочка. Войдем сюда. Это банька. Вот сюда. Русская банька. А, ну да, наверное, где-то так. Не, русской баньки теплее, чем О, смотри, там что-то скручено. там до 100 градусов доходит. До 100 градусов. Да, я был в русской баньке один раз у друга. А здесь как бы, ну где-то 50, да? Да не-не-не, чё? Ну да, где-то 45. Ой-ой-ой-ой. Что-то не по плану пошло, да? Это не по плану пошло что-то. Поднимайся, чего Кстати, трава у меня очень красиво получилось. пошло, что Яры. Смотри, идеально выложилось, надо прыгать. Ребят, прыгаем чуть-чуть. Егор, ты первый. А тут стремянку можно что перепрыгнуть? Просто это Иван Купала у нас прыгать Да, это не защита. Если загорится, если загорится сережка, вода. Ага, на Ивану Купалу никому не дают. Прыгай. Нет. Просто через костюм прыгай. Там пока это, напиши, что... Там, кстати, сухая трава. В каком смысле яркость убавить? Вот так? Да, вот так красивее. Яночка, А пока на скрине можно, у меня там уже есть. У меня, ты же знаешь, что тут вот в айфонах функция. Ага, я знаю. Да, в принципе, я думаю, в андроиде. Покажи. Да тоже есть. Так везде, на всех телефонах. Ой, фу, комарье даже тут. Ты понимаешь, что же? Тоже греться хотят. Я не знаю, пока не потухнет. Видишь, как конструкция упала? Получалось.
Не забывай, что ты — это я. Ой, блин, Все взрослеем, это не изменить, это не изменить. Уходит с детства в никуда, никуда. У нас у всех тревоги свои, но вместе навсегда. Он уже догорает. Не забывайте, что мы все вместе, все вместе. Не забывайте, что мы друзья. Друзья, не забывайте, что мы оркестр, оркестр. Не забывай, что ты — это я. Давайте алые паруса. У синего моря, где бушуют бураны, где бушуют бураны. Жила там девчонка, с именем странным, и часто бывало, она на просторе, в мечтах уплывала, за синее море, алые паруса, алые паруса, алые паруса, а соль плюс грей равно любовь, алые паруса, алые паруса, плюс грей, алые паруса, а соль плюс грей равно любовь. Там за морями, за синей чертою, жил парень отважный, с открытой душою, мечтал он о море, о подвигах славных, мечтала о походах, в дальние страны, алые паруса, алые паруса, а соль плюс грей равно любовь. Алые паруса, а соль, алые паруса, плюс грей. Алые паруса, а соль плюс грей равно любовь. Вечером поздним, когда все уснули, на небе зажглись миллионы огней. И этой же ночью случилось Звезда чудо, единственная, вечер светится. Тот парень с девчонкой, Вверху? любили Нет, друг вот, друга, вот, видишь. любили друг друга. Фонари два, фонари, да. Я не знаю. Алые Может быть, это фонарики. Алые паруса, а соль плюс грей равно любовь. Алые паруса, а соль, алые паруса, плюс грей. Алые паруса, а соль плюс грей равно любовь. Давайте батарейку. Давайте в тишине. Мальчик. Чё? Усилился стократно, все говорит об одном, что нет пути обратно, что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей села батарейка, ой, я ее, батарейка, ой, я ее, батарейка. Я тосковал по тебе в минуты расставания. Ты возвращалась ко мне сквозь сны расстояния. Но несмотря Да, ни на что, 20:07. пришла судьба. Даша, можешь сейчас видео снимать, которое хотела с нашим отрядом. Нет, я уже ехал. Ой, я ее, батарейка. Ой, я ее, батарейка. И вроде все как всегда, все те же чашки и ложки, все та же в кране вода, все тот же стул без ножки. И все о том же с утра щебечет канарейка. Лишь у любви у нашей села батарейка.
Ой-я-йо, батарейка. Ой-я-йо, батарейка. Ой-я-йо, батарейка. Ой-я-йо, батарейка. Он убивает собаку, как голова.